3 числа у нас начался здесь ручеек маленький. Был первый звонок, был праздник. Сказали, что после праздника. С 9 числа я звоню почти каждый день. Вот они 10, по-моему, приехали. В общем, они 2 или 3 раза приезжали. Они приезжали, откачивали воду отсюда. Вот когда они откачают воду, наверное, вот первый раз они откачали, и часа 2 стояли, ждали. Вот, пойдет вода или нет. Они уехали, вода опять побежала.